Добрый вечер. Привет. Как у вас дела? Замечательно. У вас борода очень классно выглядит. Согласен. Ты из какого города? Я из Германии. А ты сейчас в Германии живешь? А приехал откуда? Можно вам сделать замечание, если вы позволите? Я сделаю то, что я запретил. Я с вами на вы, вы на ты, мы не познакомились, и вы сразу а, начинали. Ты, ты вот это замечание хотел сделать. Ну да. Да. Для меня это, да. вы знаете, важно. Потому что, что меня так родители. То, что э, меня родители воспитали так, что с незнакомым человеком ты общаешься на вы. А я у тебя спросил, ты откуда приехал в Германию? А, я с вами на вы, повторяю. Да, я понял. Мы сейчас обсудим этот вопрос. Просто мне надо. Для начала понять, откуда ты. Я потом объясню, это, почему. Да. Это настолько важно. Ну, я же тебе сказал, конечно, важно, да, в нашей беседе все важно. Каждая деталь, она важна, естественно. Я живу в Германии, начнем с этого. этого так достаточно... это я понял, ты мне сразу это сказал, я же спросил, откуда ты приехал в Германию. Из Молдавии. А, из Молдовы прекрасно, ну если ну, ты да. из, из Молдовы все-таки, да, не из Молдавии, а из род... Молдовы все-таки, правильно? Но родом из Украины. Родом из Украины, понятно. Ну, а этнически ты кто? Украинец? Ну нет. Там украинская украинская кровь есть, но мало. Есть Ладно. Есть, э... есть русская, есть э... Греческое. Ну ладно, и... может, дальше не продолжать. Все, давай. Что ты, что ты хотел обсудить? Да, я просто вышел пообщаться с людьми, но не о политике. Просто. Ну вот, давай не пообщаемся. Не да, не о политике, например, а чем? Ну, не знаю, у вас какие, какое хобби, допустим? Чем вы занимаетесь? История у меня хобби, допустим. А помимо истории, я не знаю, я люблю, допустим, по грибы ходить. По -грибы. Я полюблю. Ну как мы я как люблю... мы будем это обсуждать? и по грибы ты любишь ходить? Мы что тут будем обсуждать? Нет, Сколько мухоморов нет. ты съел или что? Или как от него штырит? А вы очень агрессивный вы знаете, несмотря на нет, то, что я, то, что я вообще не агрессивные. Агрессивный. Я... Да. да, да, да. Мы вернемся к вопросу да. насчет э, вы и ты. Так, вы мне давай так, вернемся. Да. Угу. Откуда откуда вообще это правило говорить на вы. Ты можешь мне его объяснить? Почему? Бонтон. Bon Слышали такое на французском, да? Нет, давай по-русски будем. правило. Я не говорю на французском, Правила... думаю, ты тоже. Правило хорошего поведения. Нет, правило хорошего поведения. Оно объясняет, почему так или иначе, надо делать. Вот почему ну, надо как... говорить на вы. Откуда это правило пошло, ты знаешь? Я же тебе сказал, у и меня я... хобби-история. Я же тебе говорил, ну, да? Не, угу. Я не знаю. Я просто знаю, что нужно с незнакомым. Нужно, сейчас вы. Ну, да. Тебе сказали нужно, и все. И ты с незнакомым. Да, я, дел... я делаю, да. Я раб, наверное. Ну, Подожди, так. что значит с незнакомым? А со знакомым можно на ты, да, говорить? Со знакомым, если он, если он моего что? возраста, моего возраста, то да. Если а, он если, старый, а если он младше да? тебя? то ты не должен ему выговорить, если он младше тебя в возрасте. Смотря на какой, какая разница в возрасте. А, то есть ты еще и проверяешь разницу в возрасте. Понятно. А визуально не видишь? Э, видишь, как, какая проблема? Вот смотри, ты э, ну? тебе сказали, что так надо говорить, и ты сам вообще не понимаешь смысл этого всего. Ты даже сам не ну? знаешь по каким правилам это все происходит, смысл да, происходящего. Да, да, ты, да. ты не понимаешь и даже не попытался ни разу в жизни задаться вопросом, а почему? Почему, например, ученик в школе учителю должен говорить вы и по имени-отчеству, ну как в русском этом У -у -у. самом. А учитель к ребенку обращается на ты и по имени. Вот ты же Прости. не задался ни разу вопросом, а почему? Не задавался. Не задавался. Да, не задавался. Почему нет. почему ты приходил, например, к какому-нибудь начальнику к себе на работу, и он мог тебя на ты тыкать тебе и называть там «Васька» или не знаю как тебя там зовут, а ты с ним должен нет. был Игорь нет. Петрович и на «вы» обязательно нет. еще нет. нет да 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 а... как это нет конечно да как это нет а он мог он мог с тобой разговаривать как угодно и ты бы а ты, ты бы просто это? подожди, подожди. Mm. А откуда ты знаешь а потому что это так и было это так и происходило везде а, смотри, я тебя немножко, я тебя немножко просвещу, так как ты видишь, ну, ты не знаешь, что такое. Так а ну вот, скажи, обращение это увы, на вы. Ну хорошо, давай, давай. давай, давай э, нет, давай. Это, давай. Это, давай. это даже это, этого даже говорить не надо. Вот обращение а. на вы, обращение а. на вы. Это появилось, а. было такое табеля рангов. Ты знаешь, что такое табеля рангов? Слышал не, пух, такое? Нет. Ну, коз, козы коров паз. Да-да, это это вел Петр Первый. Да, табеля рангов была такая штука. Так вот, так. вот это обращение было введено там, в этом табеле о рангах. К рангу выше себя, выше себя стоящего, ты обязан был говорить вы, а он к тебе мог обращаться на ты. Вот для этого это правило и было введено. То есть для статусности ты к статусному человеку должен был обращаться на вы, а он с тобой мог говорить как угодно, как ему заблагорассудится. И вот оттуда а. это и пошло. Так вот я тебе рассказываю а, дальше. А, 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 вот да я тебе рассказываю что дальше. Что это? Так это из Европы вы... и пошло. Это он grandes, взял из французского нас, языка, нет? да. Он взял а, это из французской культуры. Это Петр Первый. Где, где Петр Первый? А где Европа? Moyens? Я тебе только что ответил на этот вопрос. Если бы ты там не вот это вот не растекался мыслью там куда-то, то ты бы услышал мой ответ. Так вот, я тебе рассказываю я дальше. Плыву. Я Меш живу. Плыву. Я живу. Да, ну помолчи. Я живу в Израиле в Израиле. Так и что? у нас, например, у нас, например, обращения вас, на вы да. нету. Не существует. В, в иврите вообще не существует э, обращения вы на вы. чего не существует. А почему? А почему? Потому что, э, потому что люди все равны. Нет mm -hmm. э, человека, который выше другого. Люди все равны. Да, у него может быть должность, может быть, выше. Ну подожди, подожди, что ты меня перебиваешь? Сейчас я же тебе рассказываю. Я тебя пытаюсь процветить. Я закончу. Потом ты меня спросишь про своих пластилинцев. Мы поговорим и про них тоже. Нет проблем. Это свои, Так вот, не мои. люди, твои. даже если, они, если у них должность, например, выше, это не значит, mm -hmm. что он лучше тебя или выше тебя. Ты все равно к нему обращаешься э, обычно, как к обычному человеку. На равных ты с ним разговариваешь. Понимаешь? No, no. Ну, Поэтому ну. ваше вот это вот вы, вот это вот э, русское, бака это, это ты можешь... Бака. Ваше расистское, ваше вы, ты можешь э, ну, пользоваться, где ты, ты хочешь, ты только э, не применяй, э, не заставляй меня делать э, ту же самую глупость. Серьезно. Да, серьезно, конечно. Серьезно. Вполне возможно. Я же не обязан, я, я я не способ, обязан я участвовать я не в этом маразме, правильно? Я не хочу тоже спорить. Это твое мнение, твое право. Ты высказал. Надо ничего том, спорить. Я тебе только что объяснил, что, а что мне, такое Бог, на вы и что такое на ты. Это свое мнение для меня не имеет никакого веса. Услышишь меня? Да, да, ради Бога, я ж не пытаюсь ну тебе вот что-то там. Тебе, взвесить. Я Мы вопрос сказал. с обращениями закрыли. Закрыли вопрос? Ну, допустим, для себя ты можешь и закрыть. Для меня нет. Для меня это фактор да. нет. Я, Поз... да. я поздоровался. Я поздоровался. Я обратился на вы, потому что я не знаю человека. Потому что да, потому что ты считаешь да, себя не для меня. Правильно. Я не ну, я вы, Меня хорошо. это устраивает вполне, не проблема. да. да. Я же не сказал да. тебе, что ты не можешь мне говорить вы. Я тебе такого не сказал. После не надо меня заставлять делать то, что. Тебе там хочется. Ты, да, ты можешь говорить мне. Вы... Без проблем. Ну, мне вообще пофигу, по как ты говоришь. Поверь Особенно мне. после того, как я увидел эту, эту, эту тряпку рядышком. Особенно О, после этого я тебе, конечно же, поверю. Конечно, я тебе поверю. Да, Давай. Конечно. Ну, конечно. Что ты? Что ты хотел еще выяснить? Давай. Хиронай. Эй! Хирозит! Итрайк. Зит, Эй. Эй, Петрайк, извините, пожалуйста. Да, ради бога. Хиро. Хиро, алис гуд, шат. Шат, это алис гуд, эй. Что там, немецкая у тебя овчарка или какая? Нет. Нет? А что сразу немецкая, нет? Ну, не знаю, просто спросил. Не-не, у, у меня Акитаину. У меня китаина. А, Акитаину? Понятно. Какая да. американская или японская? Не-не, чистый японец. У меня пацан mm. чистый. Ну ладно. Да, Ну ладно, не буду вас отвлекать. Да, да, хорошо. Давай. Да. Доброго вечера. Всего доброго. Ага, давай. Такой вежливый, такой культурный. <laughs> но, но скатился. Все-таки все-таки тряпка у него. У меня, я правда так и не понял, про какой из этих флагов он имел в виду. Он про один какой-то сказал.